Всем привет, Cummins SF 2.8. Будет такое коротенькое видео. Мотор, который я чуть не разобрал бесполезно. Вовремя остановился. Меня остановило то, что я обнаружил, что это мотор, который я делал. Вот, собственно, и все. То есть ко мне обращается клиент, такой постоянный, у которого несколько машин, я ему делал несколько моторов. Вот, и он мне просто не сказал, что этот мотор делал я. Он просто сообщил информацию о том, что у него водитель ехал, что-то у него там бумкнуло, и потом мотор начал стучать, и все. После этого они машину заглушили и, в принципе, ее притащили ко мне. Вот. И я сдергиваю в первую очередь поддон. В поддоне абсолютно все нормально, мотор не стучал на коленвалу. И дальше начинаю звонить и спрашивать у клиента. Ну, обнаруживаю, что это мотор, который делал я. Но я вижу герметик там, где я его кладу, и так, как я кладу. То есть, понятно. Я звоню ему, говорю, этот мотор делал я? Ну, да. Я говорю, так, понятно, ладно, хорошо. А что, как произошло? Да вот, как-то вот бумкнуло и так далее, и вот и застучало, и я вот подъезжал, смотрел, мотор прям стучит. Я говорю, хорошо, но мотор стучит, он что, он прям скачет на месте, выпрыгивает? Нет, не выпрыгивает, вот просто стоит, работает ровно, но стучит. Стучит дико. Ну и как бы вот так. То есть суть в чем? Это еще и не все. Представьте себе прикол. За 13 километров до этого они загоняли машину и им выполняли некую работу. И у них вот не сложилась в голове параллель, что после выполнения какой-то работы у них происходит какая-то проблема с мотором. Наверное, надо было вот это все сложить. Это раз, а во-вторых, нужно было мне эту информацию дать. Ну, суть в чем? Как бы мне пришло в голову, что может произойти, и поэтому я не стал мотор разбирать. Поэтому сначала поднял клапанную крышку, ну и обнаружил. Вот, собственно, что обнаружил. То есть перемычка между выпускными клапанами на 4-м цилиндре отсутствует. Ну и, соответственно, я спрашиваю, что делали? Да вот загоняли, меняли коромысло. Я говорю, дай угадаю. На 4-м цилиндре коромысло выпускных клапанов. Ну да, ну да. Почему? Вот что, вот то, что здесь произошло. Смотрим, вот регулировочные винты. Давайте посмотрим, вот как они выступают. Ну, над гайкой там 2-3 миллиметра, да? Регулировочный винт 4-го коромысла. Ну, пипец. То есть, чувак либо вообще это дело не регулировал, просто засунул так вот, как бог на душу положит. Вот. Либо он отрегулировал, но забыл закрутить эту гайку, и, собственно говоря, все это дело уплыло. Выскочила перемычка, и произошло то, что произошло. А почему мотор стучит? Объясняю. Открывается впускной клапан, впускается воздух. Дальше воздух сжимается, впрыскивается топливо, внутри происходит рабочий ход, ну то есть воспламенение, рабочий ход. Дальше должен открыться выпускной клапан и должен выходить выхлопной газ, отработавший выхлопной газ, а он не открывается. И вот это все, вот эта сила, которая внутри в цилиндра, остальные 3 цилиндра проворачивают коленвал, там долбит, мама не горюй. Вот такая вот песня. Да. Молодцы, ребята. Учитесь, как надо работать. Все, всем пока. Еще надо кое-что обязательно отметить. Прям необходимо. Во-первых, почему в принципе меняли коромысло? Меняли коромысло, потому что мотор начал как-то работать так громко, начал цикатить, и люди, в принципе, решили, что необходимо отрегулировать клапана, ну, в общем, залезть, посмотреть. Залезли, посмотрели, обнаружили, что на коромысле повреждения на ролике, и человек, который все это дело производил, он просто взял, поменял коромысло, да и все. При этом ему вообще нигде, ни в голове не стрельнуло ничего о том, что необходимо не только коромысло менять, но надо еще как минимум осмотреть распредвал.
Ну вот, что у нас здесь с распредвалом. Вот кулачок. Можете обратить внимание, какая здесь огромная выработка на кулачке. То есть даже если задняя часть распредвала, которая в принципе свободная достаточно, она не повреждена и там нет выработки, то набегая кулачок на этот ролик, он будет открывать клапана на какую-то долю миллиметра меньше, что будет приводить к неправильной работе двигателя. Но человека это не парило вообще. Поменяли, по сути не отрегулировали, ну и результат вы в принципе уже видите. Вот, в общем, такая ситуация. Есть еще какой момент. Знаете, есть такой закон парного случая. Многие предполагают, что это бред, но иногда такое случается. То есть вот буквально вчера я снимал видео, сегодня вот эту вот вторую часть. И сегодня с утра мне человек присылает сообщение: помогите, пожалуйста, не знаю, что случилось. И он мне скидывает видео, как стучит мотор. Я его в конце вставлю, посмотрите, оцените и будете, скажем так, вооружены не только теорией, но и практикой. Услышите, как это происходит. Вот, человек сообщает, что машина ехала и раз, и все, и начала стучать одномоментно. Вот, и он говорит о том, что машину купил недавно, в машине особенно не разбирается, но голова есть, руки есть, он в состоянии все сделать сам. Помогите, пожалуйста, я вас отблагодарю. В общем, вот такие вот разговоры. Я ему говорю: поднимайте форсунки, поднимайте клапанную крышку, и в принципе все сами увидите. Вот он поднимает клапанную крышку, и он обнаруживает вообще абсолютно невероятную ситуевину. У него сломалась сама перемычка. Вот перемычка, которая нажимает на клапана, она у него сломалась на две части. Такого я, честно говоря, не видел. Вот. Но у него такое произошло. У него сломалась перемычка, и, естественно, у него произошло то же самое, что и здесь. То есть выпускные клапана не открывались, мотор стучал. Как-то так. Ну, прикол, конечно, да. Человек потом мне звонит и говорит: ну, я уже все понял, да вы мне расскажите, что делать, что мне надо поменять, как отрегулировать клапана и так далее. Я говорю: слушай, парень, ну нельзя же до такой-то степени меня от работы отвлекать. Ну, в конце концов, открой интернет, посмотри, как это делается, и все. И он мне берет и заявляет: ну я же ваш подписчик, я же смотрю ваш канал. То есть вот это как в том анекдоте: у вас не найдется воды попить, а то так проголодался, что даже переночевать негде. Ну вот как-то так. Бывает и такой разряд людей. То есть, когда я человеку говорю о том, что мне не нужна никакая финансовая благодарность, мне несложно помочь простым советом, если я знаю этот вопрос. Ну и человек тут же пытается буквально мне сесть на шею. И такое бывает. Ну все, на этом все. Сейчас вставлю еще вот этот кусочек, чтобы вы услышали, как это стучит. Все, пока. Во, Гарик, структура отсюда. Дай чуть газку. Все, глуши. Друзья, это оказывается не все. Блин, пипец. Есть такая пословица: все, что Бог не делает, все к лучшему. Вот это лишний раз я вот в этом убедился. Если уж мотор снят, мне хозяин, клиент сказал, что надо поменять резинку уплотнительную. То есть здесь иногда капает антифриз. То есть понятно, что резинка потеряла размер. Пока есть возможность, нужно снять, поменять. Ну, собственно говоря, нет проблем. Я снимаю вот эту переднюю крышку. И прикиньте, что я обнаруживаю. Вот передняя крышка. Вот масляная шестерня, которая должна быть вот такой формы, шестигранник. И вот что у нас внутри. То есть вы представляете? Здесь сожрано все, остались вот такие вот маленькие кусочки, за которые хватался коленвал.
И буквально этого надо было, ну, не знаю, на пару-тройку дней, и это бы сожрало. Вы хоть представляете, насколько повезло человеку, что случилась вот такая ситуация? Еще и повезло то, что он сказал, чтобы эту переднюю крышку я вытащил, поменял эту резинку. Я же, в принципе, бы туда не полез. В этом нет необходимости. Проблема-то была в другом. Надо было просто коромысло, регулировочный винт отрегулировать, поменять и, собственно, поменять распредвал. Потери давления-то не было, все было хорошо. И вот такое вот стечение обстоятельств. Так что все, слава богу. Ребятам невероятно повезло. Еще чуть-чуть сожрало бы эту шестерню, и если машина бы находилась в движении, коленвал бы заклинил, мотор бы приплыл на капиталку уже по-любому. Вот так. Ну все, всем пока. Ну, в общем, кучно пошло. Сейчас я еще одно видео поставлю, чтобы посмотреть, а потом объясню. Где? Где? Итак, объясняю. Значит, звонит мне человек, сообщает о том, что у него застучал мотор, спрашивает, как насчет времени, чтобы я ему сделал капремонт двигателя. То есть все, человек, ну, попал. Все, он расстроен, он в печали. Машину купили недавно, у машины всего там 120 тысяч километров пробега, и все, и мотор, короче, застучал. Все. Я его спрашиваю, как, что произошло, он мне говорит, ехала машина, бумц, и вот и все, и начался вот такой вот стук. Вот, я ему говорю, снимите, как стучит мотор, присылайте мне, ну и, собственно, видео, которое я только что сейчас выложил. То есть, вы можете обратить внимание, что звук очень глухой. То есть, стук идет такой вот глухой, он не звонкий. То есть, вот так звучит стук мотора, когда есть проблема с коромыслами выпускных клапанов на каком-то цилиндре. Ну и, собственно говоря, я ему сказал, куда пригнать машину. Сам я не занимаюсь мелочами. Он пригнал там к моим компаньонам, скажем так, которые снимают, ставят мотор для меня. Вот. Объяснил, что им надо сделать. Сказал, клапанную крышку поднимите, ну и там все увидите. Суть в чем? Вот они подняли клапанную крышку, и я не могу показать, потому что человеку отдали его запчасти. Можете просто поверить на слово. Вот у него было коромысло выпускное, выпускных клапанов. И вот эта нижняя часть, она была просто отломана. Просто отломана. Естественно, колпачок вместе там с пластиковой частью и так далее. Все это отлетело. Ну и, соответственно, вылетела перемычка между клапанами. Все. Выпускные клапана остаются, не работают. Суть в чем? Почему это произошло? Это произошло потому, что, скорее всего, незадолго до этого регулировали клапана и перетянули болт. То есть они просто порвали резьбу. Рано или поздно это все дело вывалилось. Почему так могло произойти? Вот, винт регулировочный, оригинальный. Можете обратить внимание, в том месте, где идет масляный канал, есть такое вот утоньшение. Вот такая тонкая часть. Вот, кстати, регулировочный винт это не оригинальный. И у него никаких утоньшений нету. Вот у него резьба идет так. Здесь идет вот такое утоньшение. То есть, если гайку затягивать неправильно, перетянешь, потянешь это тонкое место, и, собственно говоря, она порвется. Вот, собственно, вся любовь. То есть, судите сами. Вот 3 ситуации друг за другом. И в 2 из 3 проблема в человеческом факторе. Ну, на этом, наверное, точно все. Всем пока.